Всем хай! С вами Тадибир, и мы начинаем играть, как вы заметили, в Корсары 3. Ветер свободы. Да-да-да-да-да-да, ребят, Корсары 3. Значит так, для начала. В колонию Курсао. Так, сразу, да, что делаем? Сейчас добавляем сейчас. Так, критический удар, тяжелый кэш, тяжелая рука, добавим. Так, дальше. Значит, добавляем фехтование засыто. Заметьте это? Пардон? А почему я англичанин-то? Что за бред? Почему у меня он англичанин? Ладно, будешь у нас англичанином, я тебе ничего не говорю. Так. Сначала корабль. Менять паруса, у нас шлюп. Ох ты ж, ё-моё, на черный под испанским флагом он плавает. А я продал свою родину, друзья. Я продал. Чего? Я реально продал свою родину. Смотри, что там где есть. Да пофигу, что у тебя там есть, да, значит. Фигня какая-то. Значит, так, дешевая абордажная сабля. Давай сюда. Так, молодец, мужик. Парень, дометы. Значит, одеть, я сказал. Это что, откуда, а? Да, вот это вот дешевую абордажную саблю тебе продать. Пожалуйста, мне все равно не нужно ни капельки. Понятно. Все покачиваю. Так, надо к губернатору. Хочу служить тебе. Красиво. Ничего не скажешь. Порт. Роял. Так, куда нам этого карлика опять нужно доставить? Ну что опять? Надо доставить карлика. Так, что, персонажи. Журнал. Из колонии Лавега в колонию Кюрасио. Где такая у нас находится Кюрасио? Где вот она такая находится? А, ну где вот такая находится? Значит так, друзья, садимся, поехали. Поплыть, точнее. Под английскими будем плавать. Шлюп. Фигня, наверное. Никогда на нем не плавал. Но мне уже не нравится. Нету нет, передней пушки. Как автоматы. Как автоматы с пулеметами. Слушайте, ну честно, да? Честно сказать. Ничего такой. Ничего, пойдете. Северные рифы. Вот. Что? Так что нужно давать какую-то колонию Кюрасо. Это пиратский остров, вообще нельзя прям подплывать. О-о, ребят, мы попали. Так, там что у нас за острова? Пуэрто-Рико. Нет, там на Сан-Хуан, это я хорошенько знаю. Что там на Сан-Хуан? Сан-Хуан. О, как? Да. Красиво сказал. Так. Дальше идем. Куда вообще мы плывем, а? О, Ямайка! Аргентина,
Ай-ка, 5-0. За мной сразу порт святой. Порт святой Евстафий. Ну, пираты сейчас вот прям вот сами пошли. Но прости, сейчас я вас прям пору, как тузи грелку. Ага, здорово, здорово. Мы пойдем сразу на абордаж, я даже не буду по нему стрелять. Пару раз. На сближение идем к врагу. Фаер! Фаер! Косой ты, фаер! А кто такие фаеры? Ты что, забред был? А чё у меня так с корабля резко стало? Я остановился. На! Горите! Давай, по правому борту, он пока горит. Опа! На! Видали, как я умею? А так вы не умеем. Оп, задний, нету пушек. Плохо дело, ребят. Разворот! Где он? Он уходит, товарищи! Он уходит! Классно, да? Я по нему так погодите. Красиво! Вообще мощно так задом. Так. Сейчас снос. Точно русские пираты. Взяли это, нос сломался, взяли, примотали. Еще бы это, синий изолент. Вообще бы крутые пираты. Давай синий. Мне сейчас он, конечно, шлюп очень нравится. Шустрый. И у него штурвал. Тут есть... This is Гарри Поттер. I'm Harry Potter. Где этот чух, что он забегаешь, что ли? Ну так нечестно. Ребята, извините, но я застрял. Сзади, оказывается, тоже есть пушки. Ой, блин, вот я тупица, такая тупица. Как тут сильно выйти, а? Лёггер у него. Да и... Ай, блин. Как вот я так, что за баги, а? Как я так, ох, как нам прям прилетел. Капитана убила. Бежать, давай пушки дай. Тут молодцы, а? Ну, слушай, они пушки даже чистят. Ой, вот это у меня команда. Тут война, а не пушки чистят. Еще я уделяюсь пиратам. Ребят, скорость бешеная, ничего не скажешь. А он остров увидался. Прям как и меня в Крыму. Такие же горы, прям вот точно такие же горы. Ладно, ребят, давайте будем потихонечку будем плыть от него, а он от нас. Все. Wins. I'm winner. Чё, кто-нибудь к нам хочет, а? Чё, давай. Антиеуа. Чего? Порт Невис. О, блин, пираты опять. Где ж тут когда секунды? А куда это надо доставить? В Кюрасо. Ох ты ж, господи, я такой даже не знаю, кого мне. Так, ребята. Я все понимаю, товарищи. F3. Так, сейчас все будет, пацаны, тихо. Не мельтешите тут пока, а.
Сейчас все будет. Значит так. Быстро в магазин, бегом марш! Жрать-то хочется. Быстрее сидеть товарищи, давай, значит так, картечь. Нафиг, книпеля. Нафиг, бомбы. Нафиг. Припасы. Припасы давай сюда. Молодец. Молодец. Умница. Значит так, теперь. Так, сейчас мы свои грехи очистим. Правильно, подошел, да, какой не почесался. Что ж, к священнику я бы хотел исповедаться, сделать... Хотел поговорить. Ну все, поболтали так немножко со святым отцом. Мужики вообще. Так, опять теперь магазин. Переход. По-бырому в таверну. Так, ну я понимаю, это где-то очень даже далеко. Какие сути можете предложить? Нет, как он нужен? Мушкетеры по-любому не нужны, блин. Ну что, издевайтесь? Каньонер, давайте на всех вообще. А чё, типа я уволил, да? Нанять того, кто хорошо это. Хей, хоп, хоп, хей, хоп, хоп, хей. Не, не нужно. Дерется. Вот, значит, ну тут стены, всякие лопухи. Вот этот нормальный Эмиль Дебус. Давай сюда мне его. А что, у нас? Ну извиняюсь, ребят, извиняюсь. Не, ничего, тебя нанять будет. Значит так, переход. Да, переход в порт. Все, отлично, погнали. Еще раз. Колония Кюраса. Кстати, с колонии Ла-Вега в колонии Кюраса. Кюрасу. Ну, либо это где-то здесь, здесь и здесь. И где-то где-нибудь там, но точно не на Тартуге. Где-то по-любому вот в этих будет, там местах. Так, все, ребят, я теперь знаю, где это место. Сейчас. Мы как пули туда домчимся. И ничего ведь с нами не случится. Нет, у нас даже паруса, ничего. Ну, дырка, подумаешь. Прям как в жопе. Такая, как это, рожица, такие два, короче, такие два глаза, брови. Как-то неправильно. Ребят, да у меня сейчас работают какие-то суперлюди. Они проходят сквозь эти. Акула, ребят, акула. Сейчас нет мегалодона, да? Сейчас такой мегалодон, соус такой, наш корабль такой. Он потопил наш корабль, товарищи. Красивое море. Не волнуется, не так, как у нас в Алуште. Не продохнешь, сразу начинается топить, так топить. А мы сразу... Чего? Какой еще бунт? Сейчас дам, блин, бунт. Тарь тут нашелся. Ну что, ребят, на этом мы с вами закончим. Вот так вот, видите, какие у нас нахалы в команде. Ну все, ребят, давайте. Всем удачи, всем пока. Увидимся!